окончание срока действия Минских соглашений тем агрессивнее ведут себя боевики стреляют и убивают украинских солдат буквально ежедневно кремлевские кураторы добавляют жару россия концентрирует свои войска прямо на украинской границе где собирается кремлевская орда что это запугивание или подготовка к походу на киев и готова ли вообще наша армия достойно встретить оккупантов Последний месяц Россия не дает скучать мировому сообществу. Самый значущий сигнал, который был продемонстрирован, это э, проверка, которая была в Збройных силах Российской Федерации, приходила 25 серпня, 31 серпня. Проверялся Пивничный флот, проверялся десантные войска, стратегическая авиация. Но не успели российские войска разбежаться по казармам после очередных учений. Команда спать. Как Путин придумал для них Новый командно-образующий тренинг. Масштабные учения Кавказ 2016. Задействовано более 12 тысяч военнослужащих. И пока танкисты в грязных комбинезонах скачут по броне и сражаются с мифическими противниками, их вождь пытается решать свои вопросы на съезде Мировой двадцатки в Китае все, что мы хотели обсудить, это было не на ходу, не на бегу. Это было так основательно. Сотрясание оружием – единственный аргумент Путина в переговорах с цивилизованным миром. Хорошо это или, или плохо, но другого варианта хотя бы предпринять попытки урегулирования нет. Но толку от этого немного. И Украина, и весь мир отказываются принимать ультиматумы Кремля. И только продлевают санкции против России. Россия четко сказала, что для того, чтобы был как это, продолжался нормандский формат, для того, чтобы выполнялись минские договоренности, необходимо, чтобы Киев сделал три шага. Принятие закона о особом слабости Донбасса, о проведении местных выборов и амнистии боевиков. Для того, чтобы все же навязать Украине и миру свои правила, Москва идет на новый шаг, решив окружить нас своей армадой войск. Відповідно до планів російського керівництва здійснится разортание новых дивизий частин поблизу кордону с Украиной. Это развертывание армии кардинально отличается от того, что было два года назад. Есть большая разница между тем, что происходит сейчас, и тем, что было тогда. Прежде всего, в 2014 году все эти учения они и передислокации все подразделения они носили временный характер. То есть, несмотря на то, что был февраль 2014 года, российские солдаты фактически жили в палатках, никто не создавал какой-то инфраструктуры, никто не строил капитальных городов. Даже жители России наблюдают небывалое нашествие родных для них зеленых человечков и почему-то радуются возможной войне. Щас, «Да, скоро в станет. За данными военной разведки закончилось перекидание 23-й окремой мотострелецкой бригады и 28-й мотострелецкой бригады безпосередньо до кордонів с Украиной. Развертывание российских войск происходит на трех ключевых направлениях. 28 восьма бригада це населений пункт Клинці, 23-та – це в Крім того, зараз ще досить триває перекидання дев'ятої кремої бригади в Богуча. Общее количество войск Російської Федерації, которых Путін хоче расположить на нашей границі, впечатляет. За теми данными, которые у нас есть, и мы видим что по перемещению войск, это будут мотострелецкие дивизии. Они включают все роды Мотострелковая дивизия – основное оперативно-тактическое формирование. Состоит из трех мотострелковых полков и одного танкового. Двух артиллерийских полков, зенитно-ракетного полка, реактивного дивизиона, вертолетной эскадрильи, разведывательный батальон, саперного батальона, батальона связи и других вспомогательных батальонов. В дивізії до 24 тисяч чоловік. І таких дивізій вдоль нашої границі буде три. І вони там надовго. Особливості розгортання цих військ є те, що вони будуть розгорнуті на постійній основі. Для них відповідно будується інфраструктура. Наприклад, якщо взяти валуйки і салоті, там зовсім нічого не було. Це будуть нові гарнізони. Якщо взяти Богучар і Клинці, там До 2013 года стояли войска, которые были потом расформованы, а сейчас Российская Федерация восстановляет эти местечки, разбуду инфраструктуру. Вот видео сталкеров из Клинцов, путешествовавших по военной базе до начала ее восстановления. Здесь вообще ничего нет. Изменения коснулись и группировки войск в захваченном Крыму, но не численные, а качественные. Там розгорнуто 20, близько 29 тисяч військовослужбовців, але за тими планами, які є в Росії до 2020 року і в подальшому, ця чисельність буде доведена до порядка 40 тисяч військовослужбовців. Крім того, на сьогодні йде активне переозброєння угруповання російських військ в окупованому Криму. За останні 2-3 місяці туди прибули два підводних човни, які оснащені ракетним комплексом Калібр. Ракетный комплекс Калибр Россия уже показывала в действии в Сирии. В общей сложности вокруг нашей границы Россия собрала почти четыре армии Норвегии. В Крыму, на востоке, севере, юге и даже западе. Ну, если порахувати все континенты, которые разорваны в Крыму, на оккупированных территориях Луганской и Донецкой области, и сейчас, безусловно, біля кордону, это порядка 42 тысяч военнослужащих. Ну, этой армаде в случае нападения придется не сладко. Все эти два года мы не теряем времени зря. И 2015 год и 2016 год идут очень большие затраты на модернизацию, ремонт техники, прежде всего для ВВС и ПВО. У нас сейчас летчик имеет налет в три раза больше, чем ну, в среднем за, за прошлый год. Имеет налет в три раза больше, чем это было в 2013-2012 году. Эксперты уверены, что это не подготовка к войне, а подготовка к поражению. Ведь обустраивая полноценные базы, Кремль, по сути, строит новую границу. Границу с НАТО вдоль Украины. За классической схемой это войска, которые предназначены для прикрытия державного кордона.